Сейчас прозвучит несколько песен из так называемого цикла, посвященного Куликовому полю. А на Куликовом поле много лет проходил фестиваль авторской песни «Куликово поле». И я туда много очень раз ездила, и каждый раз, приезжая на это, на слияние Дона и Непрядвы, вот все время рождалась какая-то во мне песня, музыка, потому что еще есть музыка к этому циклу, но слов я пока не нашла, той песни, которая не написана. Вот, это место силы, там прямо вот русский дух, там Русью пахнет. Вот это вот про Куликово поле, про это место. Да, да, да. Вот вы ведь вы знаете, о чем речь. Ну вот, и песни совершенно разные рождались, навеянные Куликовым полем. Но вот сейчас я вам их спою. Называется первая песня, которую сейчас я спою, называется «Молитва путника». Грусть мою прости, Господи, спаси.